в продаже автомобиль, мечта моего детства, мечта всей моей жизни. Учебный ВАЗ-2111, легендарный 16. 4-й год, на полном ходу, по кузову надо заняться, порог запускается одним мизинцем. Вместительный багажник, самая сладкая мечта дачи. Рейлинги на крыше. Бонусом идет новое масло, коробку туда-сюда. Место, которым стоит уделить внимание, но можно ездить и так. Мы заклеили. Бортком, климат-контроль, все как надо, аварийки работают, кнопки, держатель для телефона, полная комплектация. Звони. Гарантия юридической чистоты. Автомобиль стоит 90 тысяч, продается в городе Воскресенске. Все контакты закреплены.